Друзья, шалом! С вами Андрей Поляков. Хочу вам рассказать свой сон, который мне приснился где-то с полгода назад. Мне снилось, что мы с женой моей, Настей, находимся в церкви, где-то, как бы типа как дома, какая-то комната. Такая, большой зал такой. Значит, все люди как бы сидят вдоль стен, вокруг как бы, да, вдоль стен. А мы с Настей сидим ближе как бы к середине зала, напротив проповедующих, на каком-то таком постаменте или, как бы таком плоском диване, или, я не знаю, какая-то такая, выступ такой вот какой-то, вот, какая-то такая штука, настил там, я не знаю. Вот, и, мы сидим как бы так вот, на корточках, что ли. Не на корточках, а подогнув ноги на этом. Как бы на возвышенности какой-то такой, подогнув ноги. Вот. И спереди стоят две женщины, проповедуют напротив нас. А люди сидят вот так по бокам. И как бы большую часть сна я думал, я, значит, как бы находился вот как бы в своих мыслях. И я, значит, как бы так уходил в себя и представлял себе, как бы мне на ум приходит Слово Божье, то есть Библия, Писание. То есть я такой, как бы, вот то, что мы в церкви, и я как бы думал о Библии, о Слове Божьем, что это вау, и как бы так наклонялся, уходил в себя, даже закрывал глаза и представлял, вот, это же Слово Божие, у меня мысли такие шли. Это же Слово Божие, это же Библия. Как будто здесь. Я как будто мысленно представлял, что здесь Слово Божие, здесь Библия. Она от Бога. Вот. И я ее так люблю. Это вот, это самое как бы драгоценное для меня. И вот это я представляю, вот Бог нам это дал. Вот так как бы сидел, наклонялся в себя, как-то так уходил, представлял. Вот. И для меня это такая драгоценность, это все для меня это все моя любовь, вот, Бог, Библия и что-то такое вот еврейское что-то было, мне такое казалось. Мы же вот евреи как бы, да, присоединились, если все христиане как бы евреи, мы же присоединились к евреям. И вот я уходил вот так в себя, потом как бы я раз так немного поднимал голову, смотрел по сторонам, как бы выходил из себя, да, и потом опять начинал думать, вау, Библия, Слово Божье. И опять как бы закрывал глаза, уходил в себя. И вот так как бы, прям, прочувствовалось вот это, как Давид говорил, да? Как люблю я закон твой, весь день размышляю о нем. И у меня вот такая внутри вот, такая как бы, восторженность, как Бог к нам, даровал нам Слово Божье. Как это ценно, как это вот... для меня это все, вся моя жизнь. И так вот происходило раза 3-4. Да, и когда я уходил в себя, вот так вот, я как бы настолько вот восхищался Божьим Словом, настолько чувства меня сильно переполняли, что я начинал как бы плакать каждый раз. Вот так было 3-4 раза, вот, и каждый раз я прям аж от вот этого радости, да, бывают слезы радости, да, и вот от этой радости я аж прям плакать начинал. Как бы проступали слезы, и как бы я пытался сдерживаться, чтобы никто не видел. Вот как так бывает же вот иногда, да? Вот, настолько тебе радость, чувство переполняет вот, от Божьего Слова, что я вот так наклонялся, да, пытаясь скрыться, и уходил в себя, и настолько от радости аж плакал. Вот, так вот я люблю Слово Божье. Потом, значит, я вот в очередной раз поднял голову, и мне кажется, что-то Настя мне сказала. Типа, посмотри, что ли. Что-то вроде такое было. И я смотрю, проповедовали как бы две женщины стояли. Я бы и не сказал, что они проповедовали, как бы, наверное, они должны были проповедовать, но я ничего не слышал за все время. За все время сна я от них не слышал ни слова. Вот. Они стояли напротив нас. И я, значит, смотрю, у одной женщины в руках поднос. И на подносе лежат Библии. Маленькие такие, знаете, вот карманные есть такие синенькие Библии.
распространяет их как бы церковь или служение Гидеона. Вот я специально взял одну. Вот такие вот маленькие Библии. Ну, все знают. Вот они. Тут Новый Завет. Да, Новые Заветы лежали на подносе. Несколько, ну, штук 10-15 Новых Заветов на подносе лежало. И одна женщина стояла вот так, значит, держала поднос вот так вот. А вторая рядом просто стояла. И я потом присмотрелся такой на эти Новые Заветы. Смотрю, а они запечатанные в пленку. Все до одного запечатанные в пленку. Как, ну, в целлофан такой, знаете, вот хрустящий, как бы прозрачный. И я как бы, ну, удивился такой, смотрю. Ну и все, и проснулся. То есть и вот, ну вот так вот. Большую часть времени я как бы в своих мыслях пребывал, восхищался Словом Божьим, а потом, когда присмотрелся, я увидел, что у них на подносе только Новые Заветы, и они запечатаны. И причем я не слышал ничего, чтобы они что-то сказали. Вот. Я проснулся и сразу понял значение сна. То есть то, что мы как бы находились в церкви, да, а в церкви проповедуется только из Нового Завета. И причем то, что проповедуется из Нового Завета, оно запечатано, как бы Новый Завет запечатан в пленку. То есть он не открывается, он не понимается. То есть нет понятия Нового Завета. То есть проповедуется что-то. Почему так вот мои мысли такие? Я сейчас объясню. Причем хочу сказать, что я ни разу не видел вот эти вот Новые Заветы, чтобы они были запечатаны в пленку. Постараюсь объяснить смысл этого сна. Почему в церквях проповедуется только из Нового Завета, почему Новый Завет этот был запечатанный в пленку, и почему я не слышал ни слова от проповедующих, и почему проповедуют женщины. Смотрите, сегодня в христианстве отвергается закон Божий, но это неправильно. Иисус, когда умер на кресте, Он принес себя в жертву, и этим самым Он упразднил, как бы сделал ненужными жертвоприношения и храмовое служение. То есть закон весь Божий о храмовом служении, он как бы стал ненужным. Мы читаем, нас все время учили, что Бог вчера, сегодня и вовеки тот же, что Слово Его вечно, Бог неизменен, вот, Он никогда не меняется, и Слово Его, ну, вечно. Вот. Иисус сказал, что ни одна черта и ни одна йота не придет из закона. Вот. Это очень важно. То есть закон никто не отменял, не изменял. Вы нигде не найдете в Новом Завете свидетельств того, что закон был отменен. Иисус никогда об этом не говорил. На самом деле все это притянуто. Было упразднено только жертвоприношение и храмовое служение. Поэтому и храма нет уже почти 2000 лет. Это же все от Бога. Но христиане почему-то решили отменить весь закон Божий. И получается, как бы вместе с водой, да, выплеснули всего ребенка. Вот поэтому проповедуется только из Нового Завета. А почему эти Новые Заветы были запечатаны в пленку? Потому что сегодня как бы все больше и больше уже не то, что отвергается закон Божий, а полностью уже как бы христиане отвергают Ветхий Завет. Полностью все вот эти вот, ну, Пятикнижие Моисеева, пророчество, все. Оставляют как бы себе только Новый Завет. И даже уже более того, даже уже говорят, что Новый Завет там, ну, всякие там переписывалось, не так до нас дошло, не стоит уже так это воспринимать всерьез, буквально вот такие странные сейчас вещи начинают говорить христиане. Вот. Так дело в том, что если мы не понимаем Ветхий Завет, не понимаем, да, вот то, что писал Моисей в Бытие, в Исходе, пророки что говорили, то мы и не можем понять нормально Новый Завет. Он для нас как бы, ну так, чуть-чуть понимаем, на самом деле не понимаем. Поэтому он для нас как бы запечатанный в пленке. Вот вы знаете, в Коринфянам написано, что раньше Моисей как бы светился славой, да, от общения с Богом. И чтобы не пугать евреев всех,
народ, он покрывал свое лицо покрывалом и ходил. Но, понимаете, это было не просто такое плотное покрывало, да? Нет, это было типа такой тюли, через которую как бы люди видели лицо Моисея, но слава эта, она не светилась. Но славу как бы не видели, да, она вот скрыта была. Но Моисея лицо как бы образ видели. Вот. И, говорит, в Коринфянам написано, что вот на тех евреев, да, евреях, иудеях, которые были во времена Христа и не принимали Иисуса, вот, они не могли понять Ветхий Завет, слово. Вот, говорит, у них на сердцах лежит до сих пор это покрывало, поэтому они не могут понять Писание. Так вот, это типа что-то такого, когда во сне у меня вот эти новые заветы были запечатаны в пленку, это вот как раз вот типа вот такого покрывала, понимаете? Мы, христиане, смеялись всю жизнь над тем, что вот евреи, иудеи не принимают Христа, но в Библии говорится, что это только до поры до времени Бог так устроил, чтобы мы спаслись, язычники, а потом и евреи спасутся, многие. А мы, христиане, сегодня возгордились, превозносились над иудеями и сами того не понимая, оказались в ихнем же положении, в ихней же ситуации. Для нас лежит это покрывало. Мы Ветхий Завет отвергли, а на Новом Завете лежит покрывало. По-современному вот это, запечатанный он нам в пленку. Мы его не понимаем. Вот. Почему я не слышал слов во сне от проповедующих? Они ни слова не сказали за все время, что мы там находились. А потому что сегодня в церквях не проповедуется Слово Божье. Сегодня в церквях происходит все, что угодно, но Слова Божьего там нету. Известные проповедники, вот, которые приезжали к нам в город, да, в последнее время вот мы там ходили на конференции, посещали. Вот. И проповедники, которых я слышу иногда, смотрю по телевизору, да, известных. Сегодня в церквях проповедуется, как бы проходят, как вот в этих сетевых маркетингах, вдохновляющие такие лекции, коучи, как там это вот правильно называется. То есть тебя вдохновляют, тебя мотивируют, тебя рассказывают какие-то истории, которые тебя вдохновляют и мотивируют. Тебя заряжают, как бы, да, такой человеческим таким мотивацией, да, вот. А ты приходишь домой весь такой, вот там, вау, все, прорыв у меня там, кажется тебе. Лег спать, проснулся с утра, а все куда-то исчезло. И проблемы те же самые, и настрой у тебя тот же самый. И ты в следующий раз опять идешь в церковь, опять идешь на какого-то приезжего проповедника, а там то же самое, тебя опять вдохновили, а Слово Божье не дали. А вот когда дают тебе Слово Божье, пастор, священник, когда он тебе дает Слово Божье именно, то оно тебе не обязательно, оно тебя может и вдохновляет, а может быть оно тебя и обличает, а может оно тебя исправляет или еще что-то делает. Но когда ты потом просыпаешься на следующий день, оно в тебе остается, оно в тебе работает. Вот, оно бесследно не проходит, оно работает, и ты начинаешь жить по нему. Поэтому они молчали, потому что сегодня Слова Божьего практически нет в церквях. А почему во сне были две женщины? Потому что сегодня проповедуется Евангелие благодати, Евангелие любви, да? Но отвергается заповеди Божьи, закон Божий. Знаете, есть такое сравнение, что Ветхий Завет, да, закон Божий, это как муж, как мужчина. А Новый Завет, да, Евангелие, это как женщина, жена. Почему Иисус все время говорил по большей части о любви? Потому что в то время люди, евреи, жили так, что они как бы соблюдали заповеди, закон Божий по букве, а в сердце любви не имели. И поэтому Иисусу приходилось постоянно говорить им о любви, об отношениях, вот. То есть они соблюдали заповеди, но как бы думали, ну и все, я же выполняю. А вот как бы отношения, любовь, ну это думали неважно. Мы видим во времена Ветхого Завета, что женщина как бы пренебрегалась.
считалось как бы, что женщина, ну, как бы, я не знаю, немножко недочеловек, что ли. Вот. Была принижена в правах, что это неправильно. А сейчас в наше время как бы другая крайность. У нас сейчас много говорят о любви, о благодати, о прощении, но не хотят соблюдать заповеди Божьи. Думают, что, ну, говорят, грехи мне прощены, и будущие все грехи прощены. Вот, Бог принимает меня таким, какой я есть. Вот. Ну, трудно выполнять заповеди, ну, Бог меня прощает. И как бы вот любовь все, и вот даже говорят многие там, гиперблагодать. Не понимая даже того, что слово гипер означает псевдо. И в наше время мы можем видеть, что женщины как бы стали занимать положение как бы мужчин. Как бы, ну, чуть ли уже не выше мужчин стали, да? А мужчины очень сильно принизились. Как бы все символично, да? Как бы, ну, даже как, ну, странно как-то такие вот совпадения, да? То есть там был закон в Ветхом Завете, как муж, да? И мужчины как бы, ну, слишком властвовали над женщинами. А сегодня власть взяли в руки женщины, и слишком перебор теперь в любви и в благодати. Ну, вот такое вот, понимаете, сравнение. Ну, вот такое вот толкование моего сна. Пусть Бог вас благословит, друзья. Желаю вам всего наилучшего. Всем пока.